Я работала в швейной фабрике. Вот. Одна там жительница Трехужарки сказала, вот у нас вот одна говорит, продает козочку, хорошая говорит, козочка, вот, недорогого, как пройти, вот, по дороге, по ледяной дороге. Пришла, эту козочку купила, мы разговорили с этой женщиной, хорошая была женщина, покойная старшая, не помню, чем уже зовут ее была. А потом разговорились, она говорит, этот дом, говорит, продает за дешевку, за 300 рублей, эта хозяйка-то. А мама моя говорила, давай, говорит, уже мы с братом, он женатый, я замужем, и мама с теткой, говорит, давай, мы, говорит, хотим разойтись. Ну, за 300 рублей, говорит, куплю этот домик, да мы разведемся. Куда-нибудь подальше от вас, от нас. Мама говорила, подальше. Ну ладно. И она и купила этот домик. Когда развалюха была, после наводнения половицы качались, но кое-как они лето прожили здесь. Потом Николай подремонтировал половицы. И как-то они летом здесь жили, а зимой дома в городе. Потом Николай подремонтировал капитально этот домик, так пока постоял. Потом я на пенсию ушла, и он выходил на пенсию. Вот. И мы пришли сюда жить. А мы же корову держали в городе. В городе разбирают дом наш. Давай, говорят, идите в казенную квартиру. Ну, дети мне получили квартиру-то. 5 детей, я 3 квартиры или 4. Так, Ванька получил. Потом Юра, потом кто еще получил? Валерка с бабушкой. Вот. Трое получили, да? Да. Квартиру-то там в городе. Ну, где-то да. Да. Юра это мой племянник, брата сына. Все получили квартиры, а я говорю, я не хочу. Этот дом кирпичный. Пойду, я говорю, здесь жить буду. Подремонтировали дом, подлатали, и сюда и пришли жить. В 61 году мы пришли жить, было в 59 году это купили. Дом. Вот и жили, до сих пор живем. Даже Николай не хотел переходить. А потом, как перешел, да, тут и рыбалка, тут и охота, еще близко, и ему понравилось. Там заболел бедный мужик.